Дамы и господа, матч Трухиафейле. Сегодня 4, 4. маринада, 4, 4, маринады для мяса. О, это великолепно. Смотрите это видео. Дамы и господа, величайшие новости. С 31 октября начинается во все магазины сельпо страны величайшая продажа посуду для запекания от Марко Червети. То есть это, это пока от Марко Червети, скоро будет ваше. Забирайте вот эти талончики, вишечки, э, булончики, и, его же и получайте за громадную скидку величайшую посуду для запекания от меня. правда 18 гривен себе, я сам куплю всех ну, ребята успейте успеть я вам этого не говорю Grande Grande у нас сегодня готовишь понятия имеем что что мы чего а что что но мы сегодня покажем как мариновать правильно как, потому что маринада очень много и, и каждый раз думаешь, ну, с я чем делаю? буду мариновать а -а -а. понятия имею. ну вот, вот сегодня как-то выясним это мясо есть есть свинина есть горявина, есть курица я предлагаю такой ты дирижируй okay, мясо, хорошо. я сделаю маринад. Давай я делаю сразу напор. Давай, давай. Давай начнем с говядины. И да, начнем с хорошо. первого маринада. Это в том числе первобытный маринад. Это было для рыба. Рыба, когда ловили особенно большие, особенно тунец, сразу резали прямо на, на лодке, трошили, и кусочками ныряли в морскую воду. На сегодняшний день вот этот первобытный маринад он, он вкусный, вот он хороший, mm. но замечательный, oh, до да. сих пор можно его использовать. Первый горябинный. Прекрасный. Так. Прекрасно. Начнем подготовить первый маринад. Маринад. Первобытный. Грандепа. па. Mm -hmm. Морская вода у нас нету я un no. Поскольку у нас нет морская вода, мы сделаем. Вода и морская соль. Миракл. Морская соль вот так, чтобы прямо как в адиотечке море. Oh. No, cambiare, cambiare, stesso spiaggia, stesso так, я ну, воду сделал, а теперь туда окунаем наше говядину. О, мощнейшая. Ну, стоит на меня, потом надо. А, это весь? Ну, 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 тогда я только половину, ну, да, только половина, половину. Половина стоит на О, А это мы оставляем, сколько оставляем? Сколько часов? Какой время сейчас? Восемь часов? часов. Давай, давай. Восемь часов. Маринад номер один. Первобытный а -а -а. Э, маринад на морскую воду. 8 часов и все готово. я готов. Это тарелка, сейчас придумаешь другой О -о -о, маринад. Я пореже свинина тебе кусок? Свинина? Поскольку свинина не мраморная, а гранитная, то mm -hmm. она очень, очень дубовая. а ты спрашиваешь, у нас секрет? Секрет, это секрет – киуи. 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 Смотри, гранд бас, смотри. А -а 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 -а. Давим киуи. Киви это не, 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 это, не, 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 не жалко, я киви, ну, конечно, надо было, конечно, более, более спелые, это немножко жесткое, жесткое.

Вы должны знать их Полноценные маринады – это маринады, которые содержат кислотность, жирные часть, типа масляную часть и ароматную часть. Вот это вот сколько часов? А вот, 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 вот это не зависит зависит от мяса, потому что ты знаешь, Пауло, Вообще по идее два часа для хватает. нормального мяса хватает. А иногда мясо -то сколько твердое, еще трое суток и еще ели. Хорошо, что... да, пару часов потом у нас сразу господище. Да, да. Второй маринад. Это свинина, киви, оливковое масло, да. соль, да. перец, потом и все, Бомба. Все. Не, ну ты знаешь что? Я, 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 бы сделал пять маринадов. А. Ну пять, давай, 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 давай. Не вообще, Почему нет? Вот это... Просто у нас остался, же, у да. нас остался свинина. <свечес> это, okay. Почему okay. его не использовать? Свинина. Вот это, это маринада очень, очень простой. Используется лук, okay, лучели. Okay, а, да, да, корободи лучел. Oh, да, да. Да, да. Да, да. Да, да. Да, да. Да, да. Да, Рамерино. Лук,

Вай, Гранде Пауло, вай, вай, вай. Будто тут, будто. Чесночели на всякий Vez. случай. Теперь маринад номер три. Получается свинина, <tell> лук, соль, vino. перец, розмарин e vino. E e vino. <tell> и вино. И вино. На 3-4 часа. Давай теперь говядина. E вот эта я я я говядина, yes. смотри, я, я бы хотел сделать что-то Восточный. То есть как маринуют как мясо на Дальнем Востоке в Китае в этом случае? Что такое, Марко? Имбирный фреш. Имбирный фреш. О, соевый соус. Сейчас Кунжутное масло. Только кунжутное масло, которое используется на Дальнем Востоке и которое пахнет такой, Который пахнет, это из обжаренного кунжута. Обычно кунжутное масло так не пахнет. Вот поэтому будьте уверены, если делать что-то китайское, надо масло из обжаренного кунжута. Чуть-чуть вот. так, без фанатизма. Вот это имбирь очень агрессивный. Если ваше мясо очень жесткое, очень очень жесткое, вы можете оставить даже на ночь. Если она очень нежная, уже надо посмотреть. Нужно дело-дело в часах, mm. типа два часа, типа два три часа. часа. Очень быстро. Зато самый самый дубовый говядина превратится, mm. в очень Мак, Четвертый маринад. Mm. Четвертый mm. маринад, говядина, соевый nice. соус, oh. имбирный фреш и Кунжутное масло, вот это который пахнет. Давай куриц, давай куриц. Давай, ты знаешь, как у нас все читает. Очень жаль, что холодно сейчас, иначе бы такой шашлылизации да. бы сделали. Вот, ну, готовимся, готовимся. О, Марица, прекрасно. Да, В Ближнем Востоке э, делают традиционно вот такой маринад, э, из которого потом делается кебаб. Он а, ну, обычно а, делал баранину, делал пищу, в том числе я с курицей, пищу, да. Делается да. на кефире. На кефире кефир. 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 Знаешь, Кориандр. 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 Зира. Да. М -м -м -м. О, -м -м. Да. Дави на чистом челе. Давай, дави, <свист> дави. <свист> дави на чистом Так, я пока все это перемешиваю, я все сюда. Очень тонкий, очень чуть-чуть. Как хочешь, Ланный Баб. Это ты специалист, величайший специалист. Чисто подчизночало. Отлично, это прекрасно. Еще чуть-чуть. Немножко соль. Без фанатизма. Вот перемешиваем. И вот добавляем вот это шмургечелло. Это не обычная маринатура. Не маринатура. Очень вкусная. Пятый маринад. Пятый маринад. Это курица, это кефир, кориандр, зира, соль. Вообще. А, и чисто чел. И чисто чел. А -о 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 -о. Это вообще прекрасно. Ну что, Гранде бал? Величай, величай. Номер один. Вида... Модель Не гранде бал. Три вида мяса пять видов маринада. Вы вообще величайший. Шиши, да? тебе, как Какой Все. Я все. Все, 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 все. Общем, Надо ждать это тут. Мы сейчас съедим. Вот, через несколько часов. Да, да, завтра. Да. Мы, да. Вот. А вы тоже готовьте наше величайшее мясо с нашими маринадами. И подписывай на наш канал, потому что ну, no, я, no, я вас вижу, да, вижу, что вы не подписаны. Да, да, да. Видишь вот это? сумку? Марко видит все, не не вижу, Марко. Напишите комментарии, комментируйте. No, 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 какой, наверное, у вас плюс грабится, no, не да, знаю. Минус, минус, плюс, память, минус, разница. Какой раз, идея? Да. В общем, и напишите про ваши любимые маринады. Да, да, Потому да. что мы знаем многие маринады, да. но не все. Да. Например, какие вы больше любите, мы не знаем. Мастер Геофель, Марку Червейки, Маринады для шашлычей. Пока. Пока.